Это у нас Дима. Привет. Дима привет передаст своим, привет. да, воспитателям, да. Волнуется Слушайте, за него там. Да, Димка. Привет. Это Димка, да. Привет. Отпусти. Да. Мама. Мама, это, Дима. это да. Дима. Молодец. Он всю дорогу поддерживал, у -у -у. даже поддерживал у -у -у. Наш, наш, наш персонал, у -у -у. да. Наш персонал поддерживает. Не волнуйтесь. Со мной все будет хорошо. Мама, да. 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 Мама. Да. Да. Мама. А Привет. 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 Разбрасывает все игрушки. Любит разбрасывать игрушки Арсений. Покушал хорошо, да? Да. Это Вовочка, это мальчик, который имеет неврологическую симптоматику. Ребенок, у которого Спасибо. есть бульбарные нарушения, самостоятельно он не глотает, кормится через зон. То есть мы его получили, у него была как бы судорожная готовность, настроенность, давали противосудорожную терапию. Слава Богу, он дорогу перенес нормально. Леночка, сложная девочка, четырех лет с неврологической симптоматикой, на двух противосудорожных а, назначили мы сразу же в изюме по, по месту получения деток сразу же и назначили противосудорожную терапию. Дорогу перенесла она более-менее, слава богу, не Так, так что вот, так. Здравствуйте, здравствуйте. Да. Ну, вот, Это кто у вас? Это груднички ведут себя так же, как и все, как и все э, груднички. Это Илюхина Аня. Илюхина Аня, вот ее кроватка. Ведут себя, как все груднички. Висел, как, да. Кушали? Да. гуляют. То есть они у нас не вызывали никаких как бы, опасений. Слава Богу, все было хорошо. Кушает и, и Валечка хорошо кушала. Дорогу перенесли нормально. Да. Даже умудрились поспать в машинах скорой помощи. Так что. Молодцы. Да. Ух Анечка, да? Анечка. Больша. Да. Спасибо. Улыбайся для своих сотрудников, которые там за тебя Больша волнуются, зимы. да. Да. Скайпу, да. Тревога, боль, страдания написаны на лице. Да да да, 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 То есть она очень, очень в этом плане, очень в плане беспокойная девочка, требует особого внимания и любит находиться одна. Это, это единственный ребенок, который находится на антибактериальной терапии. Там у, у нее никакие э... любящие сотрудники никогда не заменят семью. Поэтому все наши цели направлены на то, кого возможно, максимально, максимально. Это девочка с э, гидроцефалией, она прооперирована, установлена ликорошинтирующая система, сейчас она более-менее стабильна. Это ребенок черничка, да, это ДЦП, ДЦП. Девочка с синдромом Дауна, и у нее еще патология почек и эпилепсия. Да. Да. А, я, да. Девочка имеет. Не... Да, меня зовут Марабян Роман, я главный врач Харьковского областного специализированного дома ребенка номер один. От имени всего нашего коллектива я хочу выразить, и от коллектива других домов ребенка Харьковских, я хочу выразить глубочайшее уважение, выразить признательность свою коллективу Краматорского дома ребенка «Антошка» его главному врачу и всему персоналу. Мы э, получили малышей и можем сказать, что огромная, э, огромные силы, любовь э, вложена в этих детей. Эти дети, э, они, конечно, за них волнуются. И э, я хочу заверить, что все наши четыре коллектива «Дома ребенка» сделают все, э, все возможное для этих деток, чтобы они находились в хороших и человеческих условиях, и получили все необходимое, медицинскую помощь, и коррекционную и педагогику, ну, все, что нужно. Спасибо. Да. Спасибо. Мы находимся на первом этаже нашего реабилитационного центра. На первом этаже расположен центр медицинской реабилитации. Это зал для групповых занятий реабилитологов. В этом зале могут заниматься одновременно несколько коррекционных специалистов, которые занимаются, если это э, детки, воспитанники нашего дома ребенка, это индивидуальное занятие коррекционного педагога и нашего малыша, если это дети из группы... Что это такое? Это э, так называемое э, детское место или гнездо. Э, сюда укладывается ребенок, э, который имеет э, неврологическую симптоматику или детский церебральный паралич или эписиндром. То есть, э, когда у ребенка начинается судороги или э, судорожный синдром даже на фоне получения препаратов все равно остается, оставляет свои проявления. Мы укладываем ребенка в специально в это детское место. И действительно мы видим чудо в том плане, что ребенок находит благодаря этому месту детскому, находит такую комфортную позицию, что он может переносить все вот эти вот негативные Из чего сделано? Проблемы. что Это, это специально какая-то ткань, которая... Это которая американские да. Это нам прислали наши коллеги из Америки, мы с ними дружим, был наш коллектив там и на стажировке, и мы поддерживаем с ним многолетнюю связь. Сюда приезжали к нам. У нас уже давно не сиротское учреждение, то есть мы уже в принципе центр реабилитации и паллиативной помощи детям от 0 до 7 лет. Но находимся в теле, пока в теле дома ребенка. И в юридическом смысле. И в форме юридическом.